Позвонили, да, снова Марию, Маричка позвонила, говорит, радостная новость. Нам предложили поездку в Словакию, говорит, славацкая страна полностью организовывает поездку по с нашей стороны, только сделать паспорт и ну, необходимые документы. Отправляю сына 13-летнего, ожидаю от него адекватного поведения, не опозорить родную страну. Потому что тут сразу опознавательные знаки есть на нем в виде надписи на штанах. А так, конечно, если серьезно, то, конечно, очень хочу, чтобы набрался хороших впечатлений, увидел европейские стандарты жизни, знал, к чему стремиться и что строить в Украине. Ця група, яка відправляється зараз, завдяки Міністерству закордонних справ Словаччини, зможуть відпочити дітки наші. Це група дітей, які батьки яких насправді взяли на себе відповідальність за оборону міста. Потрібно обов'язково, щоб наші діти побачили, як живуть в Європі, тому що на відміну від західноукраїнських дітей, наші бачать трошки іншу картинку. Так, даржественна повністю. Посмотреть Европу. Экскурсии обещали, обещали, что мы увидим Европу во всей красе. Экскурсии в Австрию и Чехию и в Словакию. Ну что Посмотрим больше, что учимся. больше интересно? Музей архитектура, люди, стиль жизни, что что вам интересно? Больше всего интересно, как живут люди в Европе. Вот да. с ними их. интересно, их психологию узнать. Общаться. Да. English? Oh, of yes. Of course. That's Great. We We sudah ya